Циркове мистецтво дуже популярне по всьому світу протягом кількох століть. Сьогодні хотілося б згадати історію цирку у Харкові та чим Харківський цирк запам'ятався мільйонам глядачів. Наш город отдельно не существовал от окружающей э, действительности, поэтому э, общий интерес к цирковому искусству, который э, в середине 19 века приблизительно стал всеобщим, э, конечно, не мог не коснуться и, и Харькова. А так как Харьков был э, крупным промышленным, торговым, э, транспортным э, центром, то, конечно, сюда... Э, Притягивались многие церковые трупы, многие церковые предприниматели того времени, которые создали такую ауру Харькову, которая существует до сих пор. Харьков называют церковым городом. Мы ведем отсчет, официальный отчет истории Харьковского. Харьковского цирка с 1883 года. Я все время повторяю и буду повторять, это условная дата, которая была выбрана моими э, предшественниками, не мне судить так сказать, о правильности этого. Но если быть точными, то первый стационарный цирк, э, в полной мере, который можно было назвать стационарным, появился в Харькове э, в 1862 году. Значний вплив на розвиток циркового мистецтва в Харкові здійснив видатний цирковий діяч Альберт Соломонський. Саме йому належить також заснування легендарного цирку на Цвітному бульварі в Москві. У 1883 році він побудував цирк у Харкові. Цирк користувався неабиякою популярністю. Глядачів приваблювала захоплююча складна програма та велика кількість циркових тварин. Саме з цього часу починається офіційний відлік історії харківського цирку. Ми не можемо не спомні два циркових здання, які прославились в історії циркової харківської. Це Цирк Гріке. на площади нынешней Красного милиционера. До революции это Жандарская площадь была. Это здание сохранилось до сих пор. И здание цирка Мусури, которое тоже, к сожалению, не в очень хорошем, неприглядном виде сегодня на улице Карла Марса. Это здание, в котором долгие годы после цирка работала Харьковская Терета. Вот, это два были таких каменных кирпичных э, стационарных зданиях. Э, справедливости ради отметим, что в этих же зданиях могли работать и театральные трупы. И они там работали. И в частности, первые украинские театральные э, трупы, которые прославились, это Крапезницкий, кары э, знаменитый Табелеевич. То есть вот эта вот э, вся плеяда тоже работала в этих зданиях. Интересный факт. На той час в Європі лише Харків, Париж та Москва мали по два стаціонарні циркові будівлі одночасно. У 1974 році, четвертому годума дев'ятого апреля. ми будемо празнувати. Приближаючимся э, э двох тисячі чотирнадцятому большої юбілі сорок літ здання нового харківського 9 квітня 1974 року в новій будівлі харківського цирку відбулася прем'єра глядачі змогли побачити першу програму за ці 40 років на нашій арені відбулося багато визначних циркових подій виступили багато відомих артистів Сменилось много поколений. Говоря о зданиях, нельзя не сказать о людях. И прежде всего, э, мы вспоминаем всегда артистов, которые прославили отечественное церковное искусство. Э, это сейчас мы немножко разделились с Россией, Украина, Беларусь. Раньше это все было единое целое. И неразрывно люди, которые работали в Москве и в других частях бывшей страны, они работали и в Харькове. В принципе, так продолжается и до сих пор, но а, славные имена, это прежде, прежде всего мы вспоминаем Ирину Николаевну Бугримову. Это Наверное, самая выдающаяся артистка советского цирка за всю его историю. И нас всех не может не греть тот факт, что она харьковчанка. И э, она никогда не забывала свой родной город. Несмотря на то, что жила, ну, большую часть своей жизни прожила все-таки в Москве, Харьков для нее был всегда родиной, и она это подчеркивала. У 2003 році площу перед будівлею цирку було переіменовано з площі Урицького на площу Ірини Бугримової. До речі, це перший в нашій історії випадок, коли вулицю, а в даному випадку, площу, називають іменем циркового артиста. имена, фамилии артистов можно до бесконечности. Ну, в первом году я бы назвал бы знаменитого дрессировщика медведей Валентина Филатова. Но нельзя не вспомнить карандаша. Да, Михаила Румянцева Клоун, который вошел в историю не стараюсь, Нельзя не, не вспомнить незабвенного Юрия Владимировича Никулина душа, Его партнера многолетнего душа, э, Михаила Шульдина. Нельзя не вспомнить других этот, ну, Огромное количество клоунов Великих, надежды, которые ну, Работали добра, в цирке Масса имен это, это десятки, сотни имен Повторить их э, я, Огромное удовольствие Я хочу нашим зрителям сказать, что все-таки творческая жизнь э, артиста цирка, она не столь длительна. Потому что акробат, гимнаст, жонглер, эквилибрист, э, это, ну, на пенсию они выходят достаточно рано, но потом могут люди найти себя в другом качестве, могут дрессировщиками, иллюзионистами стать и так далее, и так далее, инспекторами манежа, это такое дело. Обычно люди не уходят из цирка, это такое притягивающее очень, притягивающая штука. Даже детям ясно, клоун зажигает звездочки во мгле. Берегите клоунов, берегите клоунов, чтобы было весело на земле.